Всем здравствуйте! Сегодня хочу рассказать и показать вам, как устранить скрип салона в машине Golf 2. Потому что в YouTube я все обыскал, и в Гугле, и все говорят только о средствах, которые помогают от скрипа, но они ничем не помогут, потому что эти скрипы получается из-за того, что резиновые прокладочки в местах крепления торпеды уже пришли в негодность. Вот, и смотрите, на самом деле, чтобы снять торпеду, вам надо не 4 болта открутить, а 6. Смотрите, первый идет сбоку, и также со второй стороны сбоку. Еще два находятся вот здесь, под бардачком есть один болт. И вот здесь под рулем идет второй болт. Вот. И снимать я не буду, так как я уже все сделал. Вот, смотрите. Следующее. Откручиваем два болта. Они находятся под капотом. Вот, сейчас я вам их покажу. Сейчас. Так, смотрите, два болта торпеды находятся вот здесь, в районе моторчика печки, находится под этим, вон там вот. Раз один, я не буду вам показывать, я думаю, все уже знают прекрасно, где это находится. Вот, и также, где мозг управления находится второй болтик, вон там. Вот, вы их найдете, но для этого вам нужно снять будет как бы мозги, вот снять вот эту крышечку, снять управление этим зажиганием. Вот, там маленькая такая идет как бы плата. Вот, снимаете, потом вы достаете дворники, чтобы вам легче было добраться. Снимаете дворники полностью с моторчиком, достаете. Вот, и у вас будет два крепления. Смотрите. У вас будет крепление одно вот здесь примерно, и второе где-то вот здесь. Вот. Вы берете просто, меняете резиновые уплотнители и добавляете поролон на вот эти болты, которые здесь торчат, которые выходят под капот. Вы добавляете поролон, а потом что вы еще делаете? Вы берете и провода все, какие у вас в машине есть, вот. Вы их берете и обматываете специальной автолентой. Вот, потому что большинство звуков при кочках, при неровностях создает именно сама проводка. То есть у вас эта вся резина, она трется, бьется об пластик, и получается такой звук. Вот. На данный момент я исправил это все. Я просто подложил вот сюда поролон под болты все, большой кусок, толстый поролон, вот, и добавил немного шумки сюда, в месте, где соединяется пластик, вот, и в принципе еще я что сделал, я взял силиконовую смазку, и идет вот этот силиконовый уплотнитель, я смазал здесь смазкой, потому что тут тоже создавался скрип, вот, с этой и с другой стороны то же самое, и все, и у вас скрип уходит. И вам ничего больше не надо делать. Вы берете, просто обматываете все провода специальной автолентой. Вот, ставите сюда поролон, потом новый резиновый уплотнитель какой-нибудь. Вот, и во второй болт сюда. Вот, сбоку сюда можно ничего не ставить. Оно не трется, оно хорошо ложится. Можете просто взять и смазать силиконовой смазкой вместо соединения. Там будет железный штырь выходить. Вот, и он крепится к торпеде. Торпеда его закрывает. И вы можете просто смазать. Я лично сделал так. И все, и у вас торпеда уже не скрипит. Еще почему у вас может скрипеть торпеда? Это еще один пункт. Это идет вот эта вот магнитола. У каждого аж по-разному. У кого-то короткая. У меня большая длинная магнитола. И там внутри пустота, как видите. Из-за того, что пусто, она провисает. Вот. И она создает звук. Вот. Она создает какой-то скрипящий звук. Она у меня вся гуляет. Вот. И из-за этого у вас получается как бы скрипы и разные неприятные вещи. Вот. Как бы, ну, на этом все. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на новый канал.